Хорошего человека узнать легко. У него печаль на сердце и улыбка на лице. Он привык быть сильным и прятать свою боль за шутками, переживать молча, а не жаловаться. Он много знает о боли других, но редко рассказывает, что у него на душе даже самым близким, потому что не хочет быть обузой. Хороший человек часто оказывается тем, кому звонят, когда нужна помощь, но о ком забывают, когда помощь нужна ему самому, и как бы это ни звучало, его за это любят.